Снег кружится, летает, летает, и по съемкою кружа заметает земля, заметает все, что было до тебя. Вот такая у нас заверюха. Заверюха, метель, заверюха, ты куда меня кличешь, послухай. Вот такой вот. А я сегодня сходила, шпарила кипятком идти смородину и погуляла с собакой. Прихожу, а у нас вот такая красота. Нам Сережа послал с небес снега. Получите. Заверюха, метель, заверюха, ты куды меня кличешь, послухай. И еще его воробушек прилетел. Здравствуй, моя красавица. Здравствуй. Ты мне хочешь что-то сказать? Да, я знаю, я вижу, снег идет. Спасибо, боженьки, нам за снежочек. Да. Спасибо за добрую весточку. Иди, лети, лети, грейся куда-нибудь. Лети, погрейся. Холодно. Холодно. Лети, грей свои крылышки. Вот молодец. Прячься. Вот такая погода. 11 апреля 2022 год. Вот нам боженька снега послал. Ой, столько много снега послал боженька нам. Вот такая красота. Заверюха, метель, заверюха, ты куды меня кличешь, послухай. На дворе ни машин, ни людей, на дворе ни машин, ни людей. Вот такой снег. Вот такой. Вот такая красота. Получите, распишитесь. Снежочка вам на ладошку. Снежочка вам на ладошку. Вот. А говорили, дождь будет по прогнозу, но пошел снег. Спасибо, боженька, за снег вам. Спасибо, дорогой. Спасибо. Вот такой вот. Вот такой вечер у нас. Пойду блинчики делать и киселек сварю. Еще плов хочу сделать. Вот такая красота. Вот такая красота. Экран намочился. И все запотело.